Привет, ребята! Мы сегодня будем делать анимации. Вот что нам для этого понадобится. Так, сейчас. Нам нужны вот эти приложения. Давайте не будем кота за хвост тянуть. Начинаем! А теперь нам нужно нажать на играть и офлайн. Теперь нам нужно нажать на PS01 Full. Создаем игру. Когда мы заспавнились, идем на вот такому маршруту, по вот такому домику. Теперь идем вперед. Вот на плоскую линию. Вот так вот будет достаточно. Берем второй, нажимаем на вторую вкладку, берем вот такую стенку и кидаем ее нафиг. Теперь нам нужно ее расширить и вот такая вот лепешка у нас, зеленая лепешка у нас получилась. Теперь мы должны ее съесть, такой скажу, да. Ладно, мы должны также сделать со вторым. Все, вот так. Берем нашу коробку. На первой вкладке 71 блок. Двигаем ее к зеленому фону. Ставим. Теперь надо режим камеры нажать. Теперь делаем скриншот. Когда мы сделаем скриншот, нам нужен редактор. Теперь делаем вот так вот с коробкой, чтобы было больше шансов, чтобы не было такого зеленого фона. Нажимаем на готово. Выходим и нажимаем на следующее приложение. Следующее приложение у нас короче, не могу назвать. Нажимаем на моя галерея. Нажимаем на плюсик. Импинировать фото. И нажимаем на нашу коробку. Удалить фон. Нажимаем только на нашу коробку. С первой попытки. Ну-ка, проверяем. Если у вас здесь есть зеленая фигня, то нам нужно поставить... Ой-ой-ой. 56 нормально тоже будет. Не. Вот, короче. Нам нужно подправить. Вот так, нормально. Нажимаем на галочку. Нажимаем на стрелочку. И сохранить изображение. Нажимаем на ок. Нам нужно тот ползунок. Вот. Подправь. Ой, сейчас, подождите, сейчас покажу этот ползунок. Нам нужно нажать на ползунок, где написано прозрачный. И нам нужно задвинуть ползунок. Потом нажать на ок. Когда мы нажали на ок, мы заходим в CapCut. А нет, в Chicken Gun тоже. Опять, чтобы нам подобрать фон. Когда мы зашли, нам нужно нажать на настройки, опять режим камеры. Нам нужно подобрать фон. Вот такой фон у нас должно вот такой фон получиться. Такой фон. Вот. Не обращайте внимания на лампу постройку. Я просто сохранил карту, и вот это сохранилось. И нам нужен, короче, это скриншот сделать, но я не хочу заполнять память, так что вы сами можете справиться. Тут только не надо делать редакт. Редакт нам не нужен.
Когда мы сделали скриншот, заходим в CapCut. Заходим на новый проект и нажимаем. И теперь нам нужно нажать на наш фон. Сейчас можно сделать какой-нибудь любой фон, но нам нужен чтобы у вас получился скриншот. Смотрим субботу. Нам это не нужно. Короче, нам нужно подобрать фон сейчас. Теперь, когда мы выбрали фон, теперь нам нужно нажать на стороны отношения. Нажимаем на вот логотип Ютуба первое. Теперь мы должны вот так сделать, чтобы не было черной фигни какой-то. Нажимаем на стикеры. Плюсик. Теперь нам нужно нажать на нашу коробку. Вот. Все. Нам нужно подвинуть ее вниз. Теперь нажимаем нажимаем на нее коробку и нажимаем на ромбик. Ну типа ключ. Профессионалы называют его ключом, короче. Нажимаем на первую, и чтобы было вот здесь вот. Потом задвигаем чуть-чуть. Теперь нам нужно взять эту коробку наверх. И как еще один ромбик поставить. Потом нажимаем на опять анимации. И потом вниз. И у нас получается вот такая анимация. Если честно, не такая у вас должна получиться. Сейчас покажу, какая. Вот. Вот. Вот так. Галочка. Вот. Вот так. Да, вот так. Ну, чуть наверх поднялся. Кольцовку надо удалить. Все. И когда мы сделали... Теперь мы сделали первую анимацию. Сейчас мы будем делать анимацию. Если вы хотите еще больше анимаций, как научиться, то тогда над этим видео надо набрать 1000 лайков. Такой скажу, да. Ладно, 100 лайков хватит. Ладно. Ну, 10 лайков-то хватит. Хоть у меня 5 подписчиков, но надо 10 лайков. Все равно. И надо 6 подписчиков. Вот такие вот условия. Сложные. Ну ладно, всем пока. Надо нажать на экспорт. Теперь-то точно всем пока.